На следующее утро после заявления на телевидении главы МВД Украины Арсена Авакова о том, что он обратится в правительство США с требованием депортировать в Украину меня, руководителя дорожного контроля Ростислава Шапошникова, на сайте Радио Свобода выходит статья о том, как сын Арсена Авакова Александр вместе с заместителем, бывшим заместителем Авакова Сергеем Чеботарем обманывали государство и закупали военные рюкзаки для армии по завышенным ценам. Как вы знаете, с Радио Свободы это является СМИ, проектом ЦРУ, Центрального разведывательного управления США. И, собственно, такой вот нежданчик для Авакова сегодня утром появился. Давайте Немножечко посмотрим вырезку з передачі «Радио Свобода. Розмова на одному з відео відбувається між людиною, схожою на екс-заступника міністра МВС Сергія Чеботаря, та особою, схожою на сина міністра внутрішніх справ Олександра Авакова. І стосується вона закупівлі рюкзаків за бюджетні гроші. Да, Там Саша є Саш. педаль. Как дела? Да ничего, как у вас. Сашунь, ну ты знаешь, что мы кормимся. Сашунь, сколько ты до Нового года можешь поставить? Ну все дело в том, что... Можешь, может, немного, может, заказать. И давай так, ты заказывай. Максим, что штук тут сделал? Да, ну все хуй. Заказывай на следующую партию, сколько там, 2000? Да, да. Заказывай на 2000, а я скажу, после Нового года убиваю. Ты на папу сейчас не дадите? Нет, мы же не можем предоплату дать или надо, чтобы ты нам поставил Новый ну, вот. новый год. Если я сто штук поставлю, мне двести процентов предоплаты не дадите. За что? Сто штук? Тогда деньги тебе и все хорошие. Нет, вот две вот, тысячи, mm -hmm. вы можете дать предоплату? На самом деле видеозапись общения сына Авакова в кабинете Сергея Чебатря не является новостью. Давайте откроем сайт Дорожного контроля от 1 июля 2015 года статью и почитаем что же в ней было написано. Но ну, я думаю понимаете кто пишет под псевдонимом Дорожный Контроль. Статья от 1 июля 2015 года. Договор был заключен с фирмой ПАТ Инвестор, учредителем которой был ранее нынешний глава МВД Арсен Аваков. Как удалось выяснить дорожному контролю и своих источников, в правоохранительных органах закупка рюкзаков у ПАТ Инвестор обсуждалась в служебном кабинете заместителя главы МВД Сергея Чеботаря. Во время этой встречи присутствовали сама Епешина и сын Авакова Александр. Аудио, видеозапись этого разговора находится в Генеральной прокуратуре Украины. Однако решение по этому делу не принято. Аналогично не принято решение по другим эпизодам в отношении Сергея Чебатаря. Напомню, что ранее сотрудники СБУ вручили повестку Чеботарю о вызове к следователю ГПУ. Но Чеботарь улетел в Австрию на допрос не явился. После игнорирования Чеботарем повестки ГБУ пригрозили применить силовой привод. Однако после возвращения Чеботаря в Украину он снова не пришел на допрос агент прокуратуры вообще забыл о существовании экземпсителя Вакова и больше не комментирует о дело в СМИ. Сам Чеботарь заявляет, что в отношении него не было возбуждено уголовных дел. Однако Дорожный контроль знает номер производства в едином реестре досудебных расследований. Дорожному контролю известно, что Чеботаря, покровитель чебатаря, глава СНБО Александр Турчинов, Договорился с Петром Порошенко о том, чтобы не трогать Чеботаря. Напомним, что недавно Сергей Чеботарь подал в суд на руководителя Дорожного контроля Ростислава Шапошника с публикацией на сайте ДК «Письма» чиновника Центрального аппарата МВД Украины о коррупционных действиях Сергея Чеботаря и Арсена Авакова. Как вы знаете, Сергей Чеботарь не проиграл этот суд. Он полностью отказался от всех своих исковых требований. Давайте посмотрим дальше. Вырезку с передачи «Радио Свобода», о чем же шла речь на видеозаписи. Вы со скольки вы закидываете в Узбек? Вы закидываете в Узбек? Там 2000? 100, по-моему, да? 2008, 2016, что-то такое. Там до 2000. А ну смотри, вот эти рюкзаки, что мы хотим с Сашей взять, да? Да. В нем вот, там, например, вот они там штук 100 зробят. Да. Сколько это 100 штук будет? Да. да. Они там 1800? Да. Это будет сколько? 18 тысяч или нет? Давай мы на какую-то УВД дадим эти е, е, деньги, чтобы ОВС його купил. 180 тысяч, получается, лучше. Ну давай мы дадим двум УВС по часам, чтобы купил. Для спецпідрозділів Києва, mm -hmm. дадим и это. И давай дадим того Харькова. Кива, Харьков. Харьков по 100 тысяч. Девяносто тысяч. Как раз будет 180 тысяч. Потом с Нового года проведем тендер на закупку 2000. Напомню, что 10 декабря 2015 года на сайте Дорожного контроля вышла статья и видеозапись о том, как Сергей Чеботарь вместе со своим племянником Тахтаем вместе с главой государственного предприятия МВД Спецсервис продавали государственный песок, который был на балансе у МВД. Продавали его по заниженной цене подставной фирме, а эта подставная фирма уже перепродавала его конечному покупателю по коммерческой стоимости. Разницу они, естественно, положили себе в карман. То есть на этой видеозаписи видно, как Чергичи Батаря договаривается об этом, а также говорит, что этот процесс полностью курирует Арсен, Арсен Аваков. После публикации этой видеозаписи Генеральная прокуратура Украины, об этом также написана статья на дорожном контроле, возбудила уголовное дело по факту распространения следователям материалов уголовного дела в СМИ, то есть Генеральная прокуратура признала, что эта видеозапись аутентичная, что это не монтаж, что это полностью достоверные сведения. Об этом говорится в решении Печерского районного суда города Киева о том, что эта видеозапись была действительно сделана работниками СБУ и суд постановил провести обыск в офисе Гугла для того, чтобы установить, кто же, собственно, залил эту видеозапись в интернет. Ну бред. А в то же время не был задержан сам Чеботарь, не был арестован Арсен Аваков, все замечательно. И в этой же статье дорожный контроль, ну вы знаете, кто написал от дорожного контроля, написал следующее. Статья от 10 декабря 2015 года. Не исключено, что скоро в интернете появятся видеозаписи об этом разговоре. Каково же будет негодование Арсена Авакова, когда он увидит на экране монитора своего сына Александра, обсуждающего, как лучше кинуть государство. Арсен Аваков может писать в правительство США абсолютно разные письма, но я как руководитель дорожного контроля Ростислав Шапошников, который на протяжении уже больше года работаю по министру МВД Арсену Авакову, и как вы понимаете, не я один, ведь без помощи людей, которые давали мне эту информацию, это было бы невозможно. Сделаю все, чтобы Арсена Авакова как можно скорее сняли с поста министра МВД, а в перспективе арестовали. В проекте Арсен Аваков должен быть арестован на территории США, если он, конечно, сюда прилетит, и помещен в кутузку. На самом деле это действительно преступник, это мафиози, который обворовывает государство, ну, чтобы держаться на плаву, занимается популизмом и пиаром. Рассказывает на фейсбуке всякую чушь, создал вокруг себя ауру некого хорошего министра, однако на самом деле это обычный вор и преступник, и его нужно за это судить. Естественно, что как обычный вор и преступник, обладающий властью, он пытается устранить журналиста, который несет ему угрозу непосредственно в его существовании и его власти. Как вы понимаете, что я, Ростислав Шапошников, один из тех, кто несет пацану Авакову максимальную угрозу, и он либо меня арестует либо попытается меня убить. Но у него ничего не получится. Я сделаю максимально для того, чтобы обезопасить себя, обезопасить свою жизнь и в то же время наказать Арсена Авакова. Я считаю, что такой человек не должен, не то, что находиться у власти, он не должен находиться на свободе. Он должен отбывать срок в колонии строгого режима.